Профсоюзная 33 объявили пожарную тревогу в доме. Ну, робот говорит. Сигналка сработала. Ну, из дома народ особо и не бежит никуда. Ходит нормально, дверь открывает. Ну, один вышел мужичок там. И женщина с ребенком. А так... А народ этот безбашенный. Вот сигналка. Что-то ждем пожарную охрану на первом этаже. Народ расслаблен. Всем покинуть здание. Согласно плану эвакуации, всем покинуть здание. Двери разблокированы. Пожарные двери разблокированы. Нормально, выходы свободны. Кто-то тестирует, наверное. Но народ не особо выбегает из дома. Там работы производятся. Но народ продолжает там находиться. Ничего на людей не пугает.